Здравствуйте, друзья! Пришло время нам, видимо, двигаться дальше, расширять границы своих знаний. И сегодня я поговорю с вами на уже такую достаточно глубокую тему, постараюсь ее раскрыть. Хочу сразу вам сказать, что при прослушивании абсорбируйтесь абсолютно от человеческого круга восприятия. Это здесь абсолютно лишнее. Это только будет ступорить, тормозить, будут попытки притянуть за уши какие-то стереотипные клише, рамки. Здесь нам вот на этой дороге такой подход уже совершенно не товарищ. Поэтому максимально постарайтесь при прослушивании раствориться в потоке. И надеюсь, что какую-то грань вот этого потока знания мне удастся вам раскрыть и до вас донести. Речь сегодня пойдет о двух аспектах, о двух условных понятиях под названием память и мысль. Память. Память – это та самая область тьмы, та самая глубина, тот самый аспект, который является фундаментом, базисом, то, на чем стоит эта опора каждого существа. Вспоминайте сразу аналогию: это черное солнце, сосредоточение всех ваших опытов, всех ваших переживаний, всего вашего пути, его аспектов, хороших и плохих. Все это хранится там. Это архив. Тьма – это в уже широком понимании, не в узком вот этом понимании человеческого круга сознания, и даже, наверное, не в ключе понимания второго круга, так называемого. Если выходить за вот эти рамки, то тьма – это архив. Архив всего того, что было, всего того, что произошло, всего того опыта, который наработан. Та самая древняя память, которой мы стараемся касаться в наших рассуждениях, в наших беседах, это есть тот самый аспект вот этой тьмы, глубины. Умение работать с понятием память – это умение в нужный момент поднять, опуститься сначала глубоко, нырнуть туда, в эту глубину, настолько, насколько нужно, подсветить нужный нам в архиве файл, вот этот опыт, и если нам необходимо, поднять его на поверхность. Представьте себе такую трубу, воронку, если хотите, которая уходит туда вниз, в самые-самые глубины вашего существа, в глубины планеты, памяти планеты, в глубины галактики и так далее. Вы, вкручиваясь в эту воронку, уходите туда вниз и поднимаете в нужный момент вот этот опыт. Он становится при сбалансированном и грамотном проведении этого потока опорой и фундаментом, на основе которого вы можете делать определенные выводы в моменте и простраивать свое движение вперед, основываясь на том, какие моменты были реализованы вами в прошлом. В мире энергии эта компонента, она стремится к более угловатым формам. Это различные треугольники, либо прямоугольники и же с ними. Почему так? Потому что резкость конструкции, четкость конструкции,
То есть древняя память, вот эта самая тьма, это опыт, который уже фиксирован. Это то, что произошло. Это то, что уже нельзя изменить. Но то, на что можно всегда опереться, сделать определенные выводы для того, чтобы пролонгировать свое сознание в настоящем и в будущее. Дополнительный ему аспект это мысль. Мысль это другой полюс, второй полюс, неотъемлемая часть общей картины. Мысль это умение считывать и анализировать пространство в моменте здесь и сейчас, стягивать нужные потоки, видеть, чувствовать в моменте здесь и сейчас. В мире энергии данное явление стремится к форме окружности, к форме шара или сферы. И представьте, что вы находитесь в середине этой сферы, этого шара, такая точка. И в момент восприятия пространства в таком ключе вы как бы гуляете своим вниманием по всей поверхности и внутреннего объема вот этой сферы. Вы можете нырять в эту точку, или вы можете в свою точку стягивать вот эти все какие-то линии, которые ветки, нити, которые тянутся в различные вот эти вот точки этой окружности. Чем-то схоже, знаете, вспомните, такая есть игрушка, такой шар, в котором бегают как бы потоки, как будто бы электричество. Ну вот, я знаю, там есть вот такая игрушка, когда пальцем дотрагиваешься и начинает как бы в эту область как бы из центра идти такой якобы электрический вот этот вот разряд. Вот, наверное, можно в своем сознании спроецировать примерно, чтобы понимать, о чем идет речь, что-то похожее. Два этих компонента, они являются частью одного целого. Одно без другого нормально, эффективно, гармонично и сбалансированно существовать и функционировать не может. Нету более важного и менее важного компонента, но есть некоторая специфика существа. Допустим, вы вспомните, если кто-то уже делал и проходил эти практики, или уже взял на вооружение и свободно владеет этими вещами, создание амулетов. Вы вкладываете в амулет определенные задачи в процентном соотношении, распределяя вот эти вот параметры в сторону того или иного компонента, который должен проводить вот этот самый амулет. И вот здесь может происходить такая вещь, как при создании определенного существа или пары существ, или группы существ, создатель в этот момент закладывал компоненту, разделив ее. Вот берем 100%, и, допустим, одно существо в процентном соотношении 60/40 в пользу большего объема, то есть 60, должно проводить поток аспекта глубинной древней памяти, то есть работать вот с этими составляющими. А второе существо, оно больше ориентировано как раз-таки на считывание вот этого пространства в настоящем. Та самая память и мысль. Сходясь вместе, они дают возможность соединить этот наработанный с обоих сторон опыт в общий объем. Вспомните наши прекрасные руны. Это замечательная иллюстрация того, как это может происходить в пространстве. Начертание знаков видится нам и проводится в пространстве резкими угловатыми конструкциями, линиями. Но за вот этими резкими и угловатыми конструкциями скрывается тот самый объем, тот самый шар. То есть руна в этот момент — это та самая точка, и она хранит внутри себя и вовне вот этот самый объем. Поэтому и так притягивает, поэтому так и сакрально это вот эта история, потому что
она содержит в себе, с одной стороны, простоту и глубину единовременно. Касательно мысли, я широко раскрыть тему не смогу по причине того, что как раз-таки моей специализацией в данном контексте больше является работа с той самой памятью. И вот эту вторую составляющую в большей степени вам раскроет и уже раскрывает другой дух, который проводит как раз-таки в большей степени этот поток. И я со своей стороны всегда восхищаюсь вот этим навыком, этим умением, вот этой пульсации самого, которая заложена в ядре внутри, вот этой специализации, и вот этим дополнением до целого. Да? Это интересный и замечательный механизм. Области вот эти вот, о которых сейчас шла речь, они уже лежат в такой призме более сложных понятий, более глубоких таких знаний, действительно не просто к восприятию. Возможно, в моменте сейчас эта информация будет, конечно же, распаковываться и как-то пониматься не всеми, но нам нужно двигаться дальше, поэтому каждый выполняет свою работу. И нужно было проговорить вот эти вещи. Для меня это тоже опыт на этапе. Вот. И я думаю, что это можно даже в какой-то степени охарактеризовать как начало нашей новой главы. Да. Мы, наверное, сейчас уже перелистнули страницу и движемся дальше. Да, еще хотелось бы добавить, те, кто говорят, что вот этот аспект памяти или древней памяти не является важным, является каким-то второстепенным, и на него не стоит особенно акцентировать свое внимание, на мой взгляд, лукавят. И лукавят достаточно сильно. Почему? Потому что, как я уже сказал, оба аспекта, оба понятия, они неотрывно связаны между собой. Одно без другого не работает. И если бы это было так, и если бы это было не важно, то такие техники, как перепросмотр, не являлись бы такими важными, такими подсвечиваемыми в этом пространстве, не являлись бы базисными и не являлись бы такими мощными, которыми они есть на самом деле. Поэтому я бы, наверное, сказал так. Нужно уметь не залипать в этих аспектах. Нужно уметь работать с каждым из них гармонично и сбалансированно. Это другой вопрос. Здесь я, конечно же, соглашусь абсолютно точно. Я благодарю вас за внимание, друзья. Всего доброго.